Мы сделали расширенный, расширенный список футболистов значит, для того, чтобы э, смотреть и уже выбрать футболистов, те, которые будут готовиться непосредственно к этому матчу со сборной Хорватии. Но это те потенциальные кандидаты, которых мы рассматриваем. Значит, э, мы выберем 25-26 футболистов, которые будут непосредственно уже готовиться к этому матчу. У нас есть небольшой микроцикл. Значит, Благодаря тому, что клубы пошли э, к нам нам навстречу, значит, мы смогли э, организовать этот сбор в Австрии, поэтому э, завтра команда собирается утром, и в обед мы выезжаем в Австрию. Значит, э, первый этап сбора он будет состоять э, большинство футболистов, которые играют в Украине, и потом уже иностранцы не присоединятся к нам. Кто-то присоединится в воскресенье, кто-то присоединится в понедельник. Потому что тогда все вместе начнем подготовку. Значит, я, в принципе, не изменяю своим принципам. Значит, я всегда люблю вызывать большое количество игроков. Значит, из них будут новые имена. Значит, мне всегда интересно, если есть время посмотреть в работе, молодых футболистов, значит, каждый из них, если мы обратили на них внимание, значит, у них есть определенные качества, мы рассчитываем на них в будущем как на основных игроков национальной сборной. В списке у нас есть футболисты за мы, это? Мы попытались сделать, потому что весь турнир, это было бы неправильно сдвигать мы попытались попросить сделать так, чтобы это для, для всех клубов приблизительно было равное условие. Поэтому так уже как получилось, значит, значит, и футболисты, которые будут вызываться с этих клубов, которые играют в субботу или в воскресенье, значит, присоединяться к команде уже непосредственно или в субботу, или в воскресенье, или в понедельник. Мы коснемся сразу же Манджукича. Он он змінив позицію, може те грати. Он в Інтерсі грає щасливим, зборна Хорватії грає центрального нападаючого. Ну ще раз, ще є сварими, ще є тури. Я буду надеяться, что зборна Хорватії буде потігрив. Малиновський, я считаю, этот парень свою игру заслужив визов зборною. Он грає стабільно в своїй команді, значить, показує хороший рівень футболу, поэтому это закономерность то, что мы вызвали. Он заслуживает. Значит, На, на эту игру мы дали расширенный список тех футболистов, которых мы рассматриваем. Поэтому Костревич не входит в этот список. Значит, Но ну это не говорит о том, что у него нет шансов. Я готов давать всем шансы, но эти шансы будут даваться только тем игрокам, которые будут заслуживать и показывать своей стабильной игрой, своим желанием играть за сборную Украины. Поэтому э, доказывают, играют, показывают высокий уровень. Ворота, двери всегда открыты. По нападающим, значит, у нас есть ряд нападающих, которых мы рассматриваем. Значит, у нас есть сегодняшний тур и дальше, в субботу, воскресенье. Значит, посмотрим, кто будет играть, как будет играть. И уже определимся сегодня вечером. Роман ⁇ это важный игрок для сборной Украины. И в ту ситуацию, в которую он попал, он не попал, потому что прежде всего это какой-то был футбольный выбор парень решил попробовать себя в другом клубе, значит, попробовать себя для того, чтобы иметь игровую практику. То, что с ним произошло, значит, это все мы обсуждаем, знаем, это, конечно, это такое больное место для всех нас. Значит, мы, в частности я, мы вызываем его для того, чтобы поддержать, и плюс точно так же дать ему шанс. Уезжаем мы завтра, у нас днем самолет, Значит, мы приезжаем, прилетаем. Значит, и, э, э, до среды мы будем в австрии. В среду вечером, значит, э, скорее всего, автобусом мы поедем в Сагреб, уже разместимся там. У нас будет четвергпредоговая э, тренировка в пятницу игра. Поэтому э, у нас есть микроцикл, который мы запланировали, уже будет будут и двухразовые тренировки. Опять же, посмотрим по состоянию, в котором футболисты приехали. Значит, мы стараемся в каждой позиции, значит, чтобы была конкуренция. Значит, Карва играет и левого, и правого полузащитника, значит, на позиции того же Ермоленко, на позиции Петряка, на позиции Цыганкова, на позиции Коноплянки. Значит, поэтому у него очень мало игрового времени сейчас. Я общался с ним, значит... Он потенциальный кандидат на группу национальной сборной. Значит, ну на эту игру мы приняли решение не рассматривать. Но есть небольшие проблемы в клубе, поэтому э, мы выбрали этих футболистов. Прежде всего, потому что мы смотрим на конкуренцию, прежде всего, на позициях. Да, я разговаривал с ним, он, да, у него есть небольшая проблема, это нормально, когда футболист не играет, это не очень хорошо. Тем более он сменил недавно клуб. Значит, я пожелал ему удачи, сказал ему о том, что мы всегда на него рассчитываем. Но на эту игру, это мой выбор и выбор моих помощников, что мы будем рассматривать других кандидатов. Но еще раз скажу, мы на него рассчитываем. Ну, мы рассматривали это решение, конечно, для него самое простое, потому что Манджукич уже играет на этой позиции, и Калинич выступает очень хорошо. Поэтому... Для нас это не очень хорошо. Мы будем находить решение. Yeah. Ну, это одна из проблем, но у нас есть еще другие проблемы. У нас проблема левого защитника, особо дисквалифицирован сейчас. Скорее всего, посмотрим еще раз, не буду заходить вперед. Значит, мы будем искать решение этих вопросов. Значит, Артем, у него, он, Артем был травмирован, поэтому он не играл. Но, вот, он сейчас вышел на замену, сыграл игру. Значит, Сейчас посмотрим, будет в чемпионате он э, в туре играть еще или нет. Значит, надеемся, что да. Поэтому тот же Селезнев, которого мы уже вызвали, он э, играет в Турции, набрал неплохую форму. Значит, Роман, как я уже сказал, ну, Романа мы должны и обязаны поддержать просто и дать ему шанс. И остальные такие же потенциальные кандидаты, посмотрим, как пройдет тур, как они сыграют тоже во многом зависит от того, я смотрю на решения клубных тренеров, значит, я общаюсь с ними постоянно на телефоне, значит, посещаю тренировки, по возможности посещаю игры, поэтому для меня самая главная информация это то, что мы видим и плюс общение с тренерами, поэтому они мне дают информацию и вы видите тоже, сейчас это начало года, то есть сегодня будет четвертый, да? Ну, я имею в виду после этого. То есть э... это всегда была проблема. После паузы всегда очень тяжело входить. Некоторые команды входят немножко лучше, некоторые чуть хуже. Поэтому будем смотреть на состояние футболистов. Я могу назвать вечером сегодня список игроков, которые будут готовиться. Вот это точно могу. назову вам сегодня вечером. А уже по, по линиям. Будем смотреть на тренировочный процесс, будем смотреть э, в, как, в какой форме будет футболистов и определимся уже накануне матча. Сейчас такого ответа я вам дать не могу. Вы знаете, э, выделять сегодня кого-то непосредственно я не буду. Значит, Я считаю, что э, каждый сборник, на которого мы рассчитываем, которого мы вызовем, значит... Э, Когда мы вызовем, значит, мы надеемся на него. Я знаю, с каким желанием ребята приезжают, что, что для них значит играть за сборную Украины. Я вижу по их отдаче. Значит, у нас э, живая конкуренция в команде, поэтому кто будет лучше готов, тот и будет играть.